А что же говорят испанцы, когда кто-то чихает? Конечно же, у них есть эквивалент «будь здоров», но они не говорят «будь», они просто говорят «здоровье», «салют». Но это не единственный вариант. Еще они могут сказать «Jesús», «Иисус». Такое странное пожелание, да, в данном случае оно имеет очень античное происхождение, да, с религиозным подтекстом, но на самом деле так по сей день говорят, но уже реже. Это достаточно региональный выбор и, наверное, людей постарше. А что же будет, когда человек чихнет несколько раз? Ну, предположим, 3. В таком случае испанцы скажут «Salud, dinero y amor». Здоровья, денег и любви. Вот такое вот пожелание можно сказать испанцам, ну это в неформальной, конечно же, обстановке, если он чихнет 3 раза. Поэтому вот такие вот культурные особенности имеет испанский язык. Изучая не только язык, но и культуру, а с этим мы поможем тебе на наших занятиях в школе Экстралингва. Приходи, тебе очень понравится.